Всем привет, ребятки, на канале Кошкин Плей. Там написано Татьяна Храброва, это просто мама так написала. Но мы на канале Кошкин Плей. Меня зовут Артем, а мы продолжаем играть в Red Ball. Сейчас пройду я обычного босса, дойду до него или нет. Посмотрим. Вот. Если он прямо на это вот прыгнет ему прям на голову. Хоп. Хопа. Хоп. Может, тут тоже я это все прошел. Ну, снять решил. Так. Прыгнем. Опа. Все, погнали дальше. Вот рекламу его достал уже. Вот. Погнали дальше. На. Так. Так не идешь. Я его сам приплющу. Так. Я знаю, нужно. Реклама.
подписчики. Профи делает. Пиши. Так, все, погнали. Первый ниндзя. Ай, мне 3 жизни. Опа. Тоже хочешь? Ребят, смотрите, я вам покажу трюк. Приплющите. Жизнь смысле. Вот, трюк. Раз. Опа. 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 Такой трюк у меня. Опа. Побежали. Так, дойду ли я сюда? Как вы думаете, дойду? Ой, меня убил. ТТП. И все сначала. ТПЛ. Так, сюда. Ай. Осталось. Блин, а последняя жизнь осталась. Давай, погнал. Погнал прям надо. Блин, подожди. Просто ничего не получилось. Залепай, бро. Просто, блин. Так, ниндзя. Опа. Тихо. Тихо, только не упади. Тихо, падай на эту штуку. Погнали. Проиграл. У меня есть сломка. Теперь вы знали, что у меня есть сломка. Потому что сейчас общее датое время. И там уже 19. Все сразу подумается. Такой сломка вы можете пользоваться. Если вы, кстати, не играете в эту игру. Все зависло. Все опять зависло. Мне нравится.
Запрыгиваем. Нужно что смотреть. Включиться мы сразу пойдем. Пойдем, да. Нужно, чтобы докатилось. Самое сложное. Вот все. Время идет. Все. Раз. Два. Просто сердечко. Опа, все, отлично. Погнали дальше. Пася. Вкус. Привет. Вот тебе. Пила легко. Пила вообще легко. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Привет, Захар, пока. Куда пошел? Вот тебе. По-моему, вторая пила будет, да, потому что сложнее. Те две пилы уже. Три будет. Ай. То, что не один для меня. Все девочки. Вот тебе. Пила. Бум. Ну, ребят, давайте на этом закончим. Да, неплохо сегодня поиграли, просто это не можно только до 15 времени снимать, да. До больше нельзя. Ребят, давайте в следующем видео какую выбрать игру. Shadow Fight 2 или Minecraft. Всем удачи, всем пока-пока.